Надо сказать, что бой в современных часах и в старинных, он отличается, поскольку современные часы, у них есть четвертной бой, есть мелодии и так далее. А вот в более простых и даже современных часах, которые бьют только полчаса и количество часов, очень часто используется бой старинный. Вот, в частности, вот в этих часах используется бой по пружине. И вообще говоря, очень многим нравится именно старинный бой. Вот сейчас послушаем, как это выглядит.